Идем на моторе. Как впечатление? Охуеть! Извините, что сматерился. Здорово. Это не на веслах грести. Вон вдалеке наша стояночка. Ну а теперь мы попробуем добавить газу и поехать быстро. О! Вот это скорость! Газ. Обалдеть! Вот это моща! Сколько лошадок? 9,8. 9,8. За глаза просто. Хватит? Вообще, по-моему, хватит. Для двоих. Здорово. И погода нам сопутствует.